Нет. Соскучились по новым странам, новым приключениям, новым эмоциям и, конечно же, по новым скетчам для иллюстрации исторических фактов? Мы тоже. Но не все новое, остались и старые, проверенные временем вещи. Например, ваши ведущие Руслан Усачев, Михаил Кшиштовский, как же я без него-то справлюсь, и, конечно же, наш постоянный спонсор aviasales.ru, лучший поисковик дешевых авиабилетов, благодаря которому мы сейчас прямо в самом центре столицы Индии, в Дели. И начнем мы с одного из главных символов Дели – Красного форта, что находится в старом городе. Ну, это форт, и он действительно красного цвета. Очень удобно для туризма, и, кстати, в России тоже такое используется. Большой театр, действительно большой. С белорусского вокзала и правда можно уехать в Минск. Ну а Кремль, он же сделан из крема. Удобно. Попасть внутрь не так-то просто. И нет, не потому, что там все еще заседает царь. Когда здесь хозяйничали британцы, они перенесли все правительственные здания в Нью-Дели. Нет, причина в другом. Тут огромные очереди. Можно, конечно, купить билеты онлайн, но если вы в поездку не взяли с собой принтер, то удачи распечатать билеты в стране, где небезопасно воду из-под крана пить. Либо можете воспользоваться совершенно пустой кассой для туристов. Действует специальная акция, билеты всего в 15 раз дороже. 2600 рупий за 3 билета. Это самые дорогие жетоны, которые я покупал в жизни. Отличная сделка. В 17 веке отстроил Шах Джахана. 2,5 километра периметра, стены до 33 метров в высоту. Вместимость 3000 придворных. Ну вот любил мужик, чтобы попросторнее вот было. Да, размер, конечно, впечатляет. Но, как говорится, с большими размерами приходит большая ответственность. Что ж, товарищ Шах, все вам построили. Здесь у нас везде высотные стены. Дворец раз, дворец два. Приемные, покои, там собираются министры, а вот там живут наложницы. В общем, все как вы и просили. Ну, молодцы, молодцы. Я, наверное, все-таки принимаю. А, нет, стоп. Коммуналка-то какая? Коммуналка тут все-таки 3 миллиона в месяц. Ну, сами понимаете, метраж. Немало, не... Забыл совсем. Я Шах, а значит льготник. Вот только у меня два вопроса. Во-первых, вот за 700 рублей за билет не могли, что ли, в канавы и в фонтаны водички налить? Жарко же. А во-вторых, что-то тут куча зданий какого-то вот невосточного вида. Видимо, добралась рука британских колонизаторов. Эти вот англосаксы, они вот вообще не могут без своей этой готики. Или что это? Да, тут как-то перебой с поставками индийского колорита, причем дело-то не только в Красном форте. Взять хотя бы один из районов Нью-Дели, Connaught Place, который многие путеводители отмечают как обязательный для посещения туристами. Построенный в 1933 году, это место должно было стать главным деловым районом города. И тут вам все покажется знакомым и понятным. Узнаваемая европейская архитектура, Starbucks и KFC, H&M, для которого все шьется в соседнем районе детьми. Но есть одно отличие. В местном Макдональдсе вы не найдете гамбургеров из говядины. Оставшийся от тех же британцев правительственный квартал Нью-Дели выполняет сразу две цели. Во-первых, он поддерживает в кондиционируемом комфорте министерские тела. Во-вторых, это теперь парковка для трактора, которая мешает нам снимать. Но согласитесь, здесь индийским колоритом и не пахнет. Просторные стерильные проспекты, знакомая архитектура муниципальных зданий. О том, что мы в Индии, напоминают только бесхозные макаки. Видимо, пришли обналичить талоны на бананы. Да, в принципе, в Дели сложновато любоваться архитектурой, потому что летом градусник с легкостью перепрыгивает за плюс 40, и, естественно, местные все максимально засадили деревьями, чтобы тень создать. Я сейчас в самом центральном районе города, и практически ни одного здания не видно из-за густой растительности. Я знаю, где нам нахватить True India Experience. Храмы, ведь религия всегда была хранителем традиций. Какой здесь самый true, самый индийский, самый экспириенский храм? Окей, Google.
Штука в том, что из 16 миллионов населения Дели в центральных районах живет меньше миллиона, при том, что здесь плотность населения в 2 раза больше, чем в Москве. Поэтому, чтобы найти настоящий колорит, нужно как следует копнуть. Но сначала нужно решить одну проблему. Я кое-что понял. Когда путешествуешь, постоянно узнаешь что-то новое про страны, про культуры. Это, в принципе, логично. Но самое классное, когда узнаешь что-то новое про себя. И вот, прилетев в Индию, мы поняли, что мы белые. И это очень заметно. И местные в восторге. Они здороваются, спрашивают, откуда мы, а один мальчик показал мне традиционный индийский жест одобрения. К сожалению, иногда это может доставлять проблемы. Во-первых, в туристических местах с вами постоянно будут фотографироваться местные, потому что, на удачу. Либо в Индии отлично зашел обзор на сырки, и я стал секс-символом, что неплохо. Во-вторых, на местных просторах мы реально бросаемся в глаза, и невозможно и пару минут провести на улице, чтобы к тебе не подъехал велорикша и не начал навязчиво предлагать куда-нибудь подбросить. А мне никуда не нужно. Я залипаю в телефон. Спасибо. Время эксперимента. Мы возьмем одного белого туриста, который не умеет отказывать людям, и поставим его рядом с дорогой. Посмотрим, как быстро схватят наживку. Нет, спасибо. Никуда не надо. Мне что, ментов позвать? Брр. Мне позвать ментов? Мне позвать ментов? Нет. Нет, спасибо. Не, никуда не надо, я просто... Проезжайте. До свидания. Мне ментов позвать? Не надо ничего. Я просто в телефон залипаю, да? Спасибо большое. Спасибо. Сколько? Какой счет? 4,7? 4,8? Есть идея. Мы должны смешаться с толпой. Цвет кожи, конечно, трогать не будем. Я не хочу через 5 лет оказаться изгоем общества за расистские выходки. Но одеться по моде местных нам никто не запретит. Цветная рубашка, расстегнутая на груди, слишком длинные джинсы, ублюдский пояс. Какой интересный у них национальный мужской костюм. Уже хочется снимать тиктоки. Кстати, вы можете не опасаться, что разоритесь здесь на шопинге, потому что курс валют примерно 1 к 1. 1000 местных ганди – это чуть больше 1000 рублей. Плюс к этому большинство мировых марок одежды шьется прямо в Индии, либо в соседних государствах, поэтому выбор здесь шире, чем в России, и точно красочнее. Теперь, когда я сливаюсь с толпой, я готов выдвигаться к храму. Какому? Храм Лотоса. Храм Лотоса. Погнали. Старую крепость посмотрели, как насчет новостроя в стиле «Ля Нуво де Церквушка». Построенный в 1986 году храм Лотоса является главным в Индии бахайским храмом и одним из символов Дели. Бахаи, если я ничего не путаю, это такая монотеистическая религия, утверждающая единство Бога и единство религий. Если говорить проще, веришь в Иисуса? Красава, молочек. В Будду? Ништяк, заходи. Такой религиозный кроссовер. Прикольно. Я могу пошутить практически про любую религию, и они обидятся. Архитектура храма за моей спиной тоже всеприемлющая. Никаких ярких религиозных символов, золотых икон, мраморных статуй. Единственное, заставляет разуваться, то есть немножко палиться. Внутрь пускают пачками, просят не разговаривать и не мешать верующим. А точнее, другим туристам, которые туда пришли. Ведь любой нечаянный чих в этом помещении звучит как... Но если честно, то внутри храм Лотоса больше похож на концертный зал Лотоса. Видимо, архитектор слишком сильно вдохновлялся дизайном Сиднейской оперы. Стоп, кат.
Что началось-то? Ой, не храм, а концертный зал. Все, давай сворачиваемся, едем в Тадж-Махал. Короче говоря, мы собрались в Тадж-Махал. Все просто. Надо добраться до Агры. Лучше на поезде, чтобы не встать в пробке. Едем на вокзал за билетом, стоим в пробке из людей. Не та касса. Стоим в другой очереди. Не успели. Касса закрыта. Едем на другой вокзал. Находим кассу для туристов. Берем номерок. Заполняем форму. Делаем смешную фотографию с ногами менеджера. В 8 утра на первом вокзале нас ждет Гатиман Экспресс. Через 2 часа мы окажемся в Агре. Удивительный факт. В Индии, в самой глухой деревне, у вас будет ловить 4G. Индийский магнат Мукеш Амбани инвестировал $35 миллиардов, чтобы покрыть территорию всей Индии сетью вышек связи 4-го поколения. Стоимость гигабайта интернета упала с 200 до 12 рублей. Куча конкурентов закрылась, а Индия поднялась со 155-го места по потреблению трафика на 1-е в мире. Вот почему какой-нибудь российский олигарх не может взять свои миллиарды и инвестировать в так необходимое для России оборудование для изоляции Рунета? В середине 17 века Шах Джахан построил одно из самых известных монументальных строений во всей Индии – Тадж-Махал, усыпальницу для своей возлюбленной. Очень красивая и грустная история. Грустная в той части, что запрещено проносить любое оборудование, кроме обычного фотика. Так что никаких стабилизаторов, никаких петличных микрофонов. Снимать будем, выживать будем. Чтобы войти в Тадж-Махал, нужно надеть бахилы. Вы можете либо купить их у местных бесхозных детей, либо получить совершенно бесплатно, переплатив за билет для иностранцев. Индия была бы не Индия, если бы тут не было навязчивых попрошаек. В данном случае фотографов, которые предлагают вам сделать уникальные ракурсы. Вот такой сюжет про Тадж-Махал. Спонсоры его – паранойя правительства Индии. Без понятия, чего они опасались, что мы можем сделать своими микрофонами. К тому же на дроне я и так полетал. Если вдруг прослушали какую-то часть, то вот краткий пересказ. А мы погнали дальше. Очередной ссаный факт. Русскому туристу посреди города довольно сложно сходить на горшок. Не в каждом Макдональдсе найдется туалет. Ну а местные не избалованные. Справляют нужду прямо посреди улицы. И потому иногда здесь стоит ужасная вонь. Власти пытаются бороться с этим, открывая туалетные комплексы в метро и на улицах. Или вот местная диковинка – вонючие мочевые ливневки прямо посередине дороги. Это уже не кусты, но лучше были кусты. Миш, ты что такое задачное сидишь? Тут представить даже не могу, куда нам дальше отправиться, чтобы не уронить планку сезона. Плюс майские праздники, все билеты расхватали. Смотри, мы можем разбить задачу на 2 части. Куда лететь, нам могут наши зрители в комментариях предложить. Только сначала посмотрите плейлист «Пора валить», а то некоторые реально считают, что мы в Южной Корее до сих пор не были. Южная Корея. 3 выпуска шуток про кей-поп были времена. Ну а с билетами нам что делать? Смотри, какой я сайт нашел. Aviasales.ru – это мета-поисковик авиабилетов. Это как мета-ирония. Нет, это как сайт, который ищет билеты по другим билетным кассам. В одном месте все. И если у кого-то есть на майские праздники билеты, то у них. Это удобно. Как хорошо, что мы уже несколько лет с ними сотрудничаем. Они нам сделали уникальную ссылку специально для наших зрителей, чтобы они могли ей воспользоваться. Да. В описании она есть. Нам будет очень приятно, если вы по ней будете покупать билеты. А я знаешь, что понял? Мы же неправильно весь выпуск снимаем. У нас слишком туристический подход, так мы настоящий Дели не покажем. Да, ты прав. Нужно быть поближе к настоящей жизни, к настоящей движухе надо поближе быть. Верно. Поэтому мы отправимся в трущобы. Деловой район. Чё? Какой деловой район, Миша? Это же скука. Вот нищета, разруха, грязь — это настоящая Индия. Это интересно. Ты остался в 20 веке. Индийцы, они давно не чумазые, одетые в халат отщепенцы. Это у них развитие идет полным ходом, растет экономика. На это надо смотреть, на деловой район, на настоящую жизнь. Вот она там.
Я в трущобах твой труп искать не буду. Знаешь что, труп? Труп твоего, желание новые вещи узнавать. Вот что там выловили только что. Пойду опознаю его, и будет очень сложно его опознать, потому что я никогда этого и не видел, честно говоря. У тебя нет... Деловой район Дель на самом деле не в Дели, а в городе Гургаон, что в часе езды на метро из центра. Не рискуйте сюда ехать в час пик на такси. Сегодня именно здесь крутятся деньги, строятся высотки, и жизнь соответствует всем современным стандартам. Даже мочой не пахнет. Вот она, настоящая жизнь без туристических прикрас. Всего пару остановок метро от центра, и ты понимаешь, чем бедность отличается от нищеты. Тут есть все. Да, сейчас, секунду, я скажу, что здесь есть все. Мусорные свалки, грязные руины и обездоленные дети. Красота. Окей. Да. Настоящая красота – это огромный выбор ресторанов. Да, до гастромаркета Депо им, конечно, далеко, да и нормальный аутфэшн здесь не смешают, но здешняя кухня. Можно не рисковать получить купаж из рака, спида и гангрены, поев уличной лепешки, когда есть сертифицированная еда, разработанная шеф-поваром, доведенная до ума, но все еще аутентичная. Смотрите, какие обходительные. Даже водичку с лимончиком под конец принесли. Все продумали? Ваше здоровье. А какие лепешки подает местный шеф-повар? Корова, а? Тут есть коровы, и их никто не трогает, потому что они святые. Их просто ходят и едят, а? Где вы такое увидите? Да везде. Тут постоянно что-то строится. Офисы, торговые центры, отдельная ветка метро. Тут за каждым углом. Что-то разваливается. Вы просто посмотрите на эту бедноту и вот на ту офигенную корову. Дерьмо капает с крыши, женщины перебирают какие-то нитки, корова еще одна. В такие моменты понимаешь, насколько страна огромная И разнообразная. Что, скорее всего, где-то там, у реки Ганг, ждут еще более разбитые и опасные трущобы. Наверное, в каком-нибудь Мумбаи есть еще более современные и шикарные деловые центры. Ух, господи, как же я артивись. Я уже начал с коровами разговаривать, с ума сходить. Слушай, это очень символично, что мы встретились именно в этом месте, где в час пик встречаются два мира. В потном метро. Удивительная вещь. При всей разрухе на поверхности метро в Дели очень современное. Просторные свежие вестибюли, сквозные поезда с кондиционерами и рекуперативным торможением. Этот термин есть в описании, чтобы вам легче было гуглить. Удовольствие, кстати, весьма дешевое. Стоимость зависит от зоны, но пару остановок можно проехать за 9 рупий. Но не все идеально. Дели – огромный город, а британцы ушли отсюда до того, как открылось метро. Так что готовьтесь к путанной схеме, одинаковым названием станций и выходом на поверхность прямо посреди свалки, от которых еще 20 минут нужно топать пешком до достопримечательности. Но главная подстава делийского метро, что в нем ты привыкаешь к комфортным 25 градусам, забывая, что снаружи тебя ждет сатана с раскаленной кочергой жарить твою жопу. Здешнее дорожное движение можно описать так. Как в Тбилиси, плюс вера в реинкарнацию. Очень. Здесь нет ни светофоров, ни переходов, ни полицейских. Единственный способ перейти дорогу – это тупо идти вперед и надеяться, что тебя будут объезжать. Ориентируйтесь на местных и просто идите за ними. Выбирайте каких-нибудь непобитых и не в инвалидных колясках. Ехать в такси откровенно страшно, а прыгать к назойливому велорикше не хочется из принципа. Брать тачку на прокат мы не рекомендуем. Здешние водители, судя по всему, слепые, ориентируются по отражающемуся звуку клаксона. Как они с ума вообще не сходят в этой какофонии? Вы индийский таксист? Ваша смена через 4 часа? А заснуть не получается? Есть решение. Адские гудки машин MP3. Больше не нужно бояться этой непривычной тишины. В комплекте также идут ночная пробка ВАФ, толчья перед базаром ОГГ, стоямба из-за коров АЦ3. Адские гудки MP3. Потому что вы больны. Логичный вопрос. Если наверху такой ад, почему не все пользуются прохладным метро? Да, все просто. Во-первых, на входе тебя в обязательном порядке равнодушно обшмонает полицейский. Чувствую, будто меня использовали. А во-вторых, здесь запрещено плеваться.
штраф 200 рупий. Неожиданный факт про миролюбивых на вид индусов. Здесь на каждом углу полиция, я бы даже сказал, военные. Патрули на улицах, башни со стрелками, колючая проволока, постоянные досмотры, повсеместные запреты на съемку. Весь город так перегорожен фирменным железом, что московским органам остается только завидовать. Не, я все понимаю, у ребят напряженные отношения с Пакистаном, но ощущение, что в любую минуту может начаться гражданская война. Ну, видимо, не в эту минуту. Следующий сюжет. Миш, ты что опять такой озадаченный сидишь? Да вот не могу понять, какое у меня в итоге мнение об Индии. С одной стороны, здесь дешево и тепло. Иногда слишком тепло. Да, местные к туристам относятся так, как будто это сладкая добыча, а из-за трафика можно в Бога поверить. С другой стороны, колоритно и разнообразно, то есть какие-то дворцы и молы соседствуют с безумной нищетой. Меня в жизни так никогда не шмонали. С другой стороны, здесь вкусная национальная кухня. Я стейк-фланк не ел уже неделю. Ну да, сложная ситуация. Зрители, пишите в комментариях, какое у вас впечатление оставила Индия после просмотра выпуска. Естественно, ставьте лайки и делитесь видосом в Твиттере и ВКонтакте. А мы будем в авиасейлс по ссылке в описании искать билеты в следующую страну. Ну и конечно, подписывайтесь на PewDiePie. Значит, ваши проблемы начались в Индии. Напомните, что было дальше? Дублин?